Я приветствую всех, кто слушает и смотрит меня на канале YouTube. Совершенно недавно я выставлял для вас видео, где рассказывал о том, как сделать так, чтобы компьютерное кресло, которое находится у вас дома, и чтобы оно не скрипело. Что для этого надо делать? Я поначалу вам рассказал о том, что в первую очередь надо закрепить все болты, которые находятся на вашем компьютерном кресле. Подлокотники и непосредственно вот для качания система и задняя стенка. Ну, в общем, и справа, и слева, везде. Это в первую очередь. Чем это делается? На компьютерных креслах имеются разные виды болтов, которые необходимо закручивать. Можно их закручивать и непосредственно вот такими шестигранниками. Ну, я думаю, на этом кресле компьютером есть и внутренний шестигранник-то и наружный. То есть можно и таким шестигранником закручивать, можно и, допустим, такими ключами. Вот видите, ну там определенные ключи, там и так далее, это все разберетесь. Главное, чтобы ваше кресло компьютерное не скрипело, вам необходимо в первую очередь подтянуть все болты по периметру вашего компьютерного кресла. Второй вариант. Необходимо смазать механизм качания вашего кресла. Я не знаю, увидите вы, не увидите на таком расстоянии, но значит механизм качания вашего кресла находится вот, видите, это вот регулировка высоты вашего компьютерного кресла и от него немножко в другую сторону. Сами, наверное, определите, увидите, где этот механизм качания. Сейчас я попробую показать. Ну вот видно, что она качается. То место, где этот механизм качания находится, то есть шарниры, при помощи которого данный механизм качается, их надо смазать вот такой смазкой. Очень неплохая автомобильная смазка под названием ВД-40. Если вы не увидите, то, по крайней мере, вы услышите, что называется она ВД-40. Ну, это известная смазка. В первую очередь вы смазываете непосредственно вот эти места, шарниры, при помощи которых крепится ваше компьютерное кресло, и за счет чего это все качается. Чем удобно вот этот ВД-40, видите, вот такая трубочка, его надеваешь и можно спокойно где угодно смазывать. Ну, смазывайте, допустим, здесь можно смазать. На машине это все помогает. Можно вот здесь смазать еще. Ну, с двух сторон, по идее, это надо. Чем это хорошо, что можно достать где угодно. Вот за счет вот этого красного стерженька. Третий вариант. Это вы должны смазать вот этот, как он называется, вроде газовый называется, механизм. Он иногда может пересыхать, поэтому хуже не будет. И все это хорошо смазывайте. В общем, если это вам не поможет, то единственный вариант, ну я имею в виду с газовым механизмом, это его полностью заменить. То есть проблемы, в общем-то, нету, наверное, можно найти его. То есть вот этот механизм, если за счет него будет скрипеть ваше компьютерное кресло, то в принципе-то вариант такой, что надо вот это вытащить. Там не проблемно. Наверное, когда собирали кресло, вы, наверное, спокойно его и собрали. Также можете спокойно его разобрать. То есть это вставляется механизм вот сюда в кресло и меняется, ну, по необходимости. Вот, в принципе, как можно решить проблему со скрипом вашего кресла. Конечно, еще может быть вариант такой, что что-то сломалось, там где-то что-то сваривать надо и все такое, но это уже другой вариант. Ну, самые такие распространенные способы, как можно устранить скрип вашего компьютерного кресла, я вам рассказал. Я думаю, и так все понятно. И все очень просто. Надеюсь, что мое видео было вам полезным, и вы будете использовать его в своей повседневной жизнедеятельности за компьютером и в интернете. С вами был Бахтулин Али Великович. Если вам понравился мой видеоматериал, пишите комментарии, ставьте лайки. Всего вам доброго, всех благ. До скорой встречи. До свидания.